Эта практика будет направлена на очищение того органа, который выступает одним из первых заслонов, одним из первых барьеров для инфекции. Для инфекции порой неожиданно захватывающий наш организм, а если ты не болеешь гриппом и короной, то это просто место, где у тебя откладывается балласт, это наши легкие. Сразу хочу сказать, мы будем делать практику, возможно, но не обязательно, вы почувствуете желание кашлять. Кашляйте, не подавляйте его. Возможно, но не обязательно пойдет мокрота. Прежде чем ее смыть, посмотрите, какого она цвета. Возможно, но не обязательно, закружится голова, это нормально. Пойдет эйфория, радость, счастье, такое легкое опьянение, это абсолютно нормально. А может быть, вы устанете и почувствуете, что стоп, хватит, это тоже абсолютно нормально. Понятны ли эти правила, друзья? Напишите плюсики, если эти правила вам понятны, если они не вызывают у вас вопросов. Жду. Жду вашу реакцию, без нее начинать не имею никакого морального права. Так, хорошо, друзья, хорошо. Правила понятны, правила принимаются. Оторвали попы от стульев, встали. Вначале просто сделайте глубокий вдох. Живот, грудь. Посмотрите, насколько работает диафрагма, насколько легкие надуваются. Сделайте выдох. Грудь, живот. То же самое, посмотрите, надувается и сдувается. Теперь новый вдох. Живот, грудь. Задержка. Подушечками жестко напряженных пальцев я начинаю, задержав дыхание на высоте вдоха, простукивать грудину, ключицы, грудную клетку, избегая для дам зоны сосков. Не игнорируйте зону низа легких, нижних ребер. Если у вас стоит кардиостимулятор, можно левую половину груди не трогать. Выдох. Пошел кашель. Не сдерживаем. Пошла мокрота. Прежде чем смыть, посмотрите, какого цвета. Зеленая, серая, желтая или какая-то иная. Новый вдох. Постарайтесь поднять голову вверх. Постарайтесь стиснуть зубы, если это возможно. И задействовать также зону передней поверхности шеи, верхушек над ключичей и боковых частей легких. Помимо грудины и передней поверхности. Вдох. Живот, грудь. Что-то пошло хорошо, стало горячо хорошо, припьянели тоже хорошо, немножечко ведет, но устаканьтесь и продолжаем. Третий вдох, стараемся достать до верхушек легких со спины, откуда достаем, насколько получается, со стороны лопаток. Не выдыхаем. Выдохи делаем серийно, нанося себе удары предплечьями за счет вот таких проворотов. И сутуливаясь, и пытаясь выдохнуть все глубже. Новый вдох, живот, грудь. Новая попытка серии таких вот до выдохов, до выдохов, до выдохов, выбивая воздух из себя. И еще разочек.
И еще разочек. Сейчас должно становиться хорошо постепенно. На последнем ударе довыжимаем, довыдыхаем из себя. Еще очень важная вещь. Стараемся делать это упражнение, не доводя себя до боли. Если где-то болит, слева или справа, или с двух сторон, чуть-чуть легче бьем. Но удар в любом случае должен быть ощутимый. Давайте еще разочек сделаем. Опять руки, грудь, живот. Спокойный вдох. На лице улыбка. Зубы расслаблены, не соприкасаются. К уголочкам ваших глаз привязаны шарики с гелием. К уголочкам ваших губ тоже. Почувствуйте, в груди рождается маленький оранжевый чебурашка. Напишите эффекты, друзья. Может быть, у кого-то пошло откашливание, может быть, кто-то понял, что сейчас у него поменялся голос. Я искренне хочу посоветовать вам пройти мои бесплатные занятия. Метаболизм, обмен веществ, перезагрузка. Ссылочку вы найдете в описании к этому видео.